Всем привет! Сегодня я представляю вам Volkswagen Passat 1999 года выпуска. Стоимость данного автомобиля составляет 275 тысяч рублей. Выражаю благодарность автосалону Carline за предоставление данного автомобиля на съемку. Этот обзор будет посвящен детальному осмотру экстерьера и интерьера автомобиля. Также мы откроем капот, багажник, заведем двигатель, послушаем его звучание. Вот такие ключи. Здесь комплект ключей. И, соответственно, автосигнализация. Закрыть, открыть, открытие багажника. Давайте начнем. Кузов B5 до рестайлинга. Это не самая богатая комплектация. Но тем не менее здесь есть люк, электролюк. На широкий угол открываются двери практически на 90 градусов, облегчая посадку и высадку. Двухцветный тканевый салон. У меня в свое время был Volkswagen Passat B5 рестайлинговый 2001 года выпуска, американец, на автомате. Пятиступенчатая механика. Двигатель здесь самый простой и неприхотливый, это 1.6. Этот автомобиль имеет пробег 166 641 километр. Четырехспицевый руль. Здесь он гидроусилитель руля. Рулевая колонка регулируется как по высоте, так и по вылету. Имеет механические регулировки и большие углы хода. Так что удобное положение вы сразу подберете. И сейчас давайте включим фары, а также аварийную сигнализацию. Передние стекла полностью автоматические. Одно касание опускается и поднимается. И сейчас давайте откроем капот. Детально рассмотрим экстерьер этого автомобиля. На самом деле дверь немного скрипит. У меня тоже такая проблема была, но я на самом деле смазал вот эти механизмы, и этот скрип он исчез. Молдинги. 15-дюймовые штампы. Размер шины 185 на 65.
Отличие рестайлинговых версий — это видоизмененные фары и фонари, также передний бампер и задний бампер. Небольшие изменения затронули также и салон автомобиля. В целом лакокрасочное покрытие данного автомобиля в хорошем состоянии находится. Указатели поворота в передних крыльях. Подвеска здесь полностью независимая, алюминиевые рычаги. Это, можно сказать, как расходник в этом автомобиле. Галогеновые фары. Что касается технической составляющей, то здесь установлен атмосферный двигатель, рядная четверка, 8-клапанный, бензиновый с распределенным впрыском топлива, расположение двигателя, переднее продольное. Самый доступный двигатель объем 1.6, мощность 101 лошадиная сила и самый мощный 2.8 193. Также доступен полный привод 4Motion. И в рестайлинге с 2003 года доступен двигатель 4 литра 275 лошадиных сил, самый мощный. Здесь установлен двигатель 1.6, 101 лошадиная сила, крутящий момент 140 Нм. Максимальная скорость данного автомобиля составляет 190 км в час, динамика разгона от 0 до 100 км в час за 12,3, расход топлива в городском цикле это 11,14 км, в загородном цикле 6,4. Объем топливного бака составляет 62 литра. Привод передний, клиренс данного автомобиля составляет 110 мм. Тип передней подвески: независимая, пружинная, стойки, треугольные поперечные рычаги, стабилизатор поперечной устойчивости. Тип задней подвески: полунезависимая, продольные рычаги, винтовые пружины, стабилизатор поперечной устойчивости. Передние тормоза дисковые вентилируемые 280 мм, задние тормоза дисковые 245 мм. Снаряженная масса данного автомобиля составляет 1200 кг, полная масса 1750 кг. Объем багажного отделения составляет 475 литров. Если сложить спинки задних сидений, то он увеличится и будет составлять 745 литров. Длина данного автомобиля составляет 4675 мм, ширина 1740 мм, высота 1459 мм и колесная база 2703 мм. Сборка данной модели осуществлялась в Германии. Основные конкуренты этого автомобиля это Opel Omega, Ford Mondeo, Hyundai Sonata, Toyota Camry, Mitsubishi Galant, Saab 9.5, Volvo S80, Nissan Gloria, BMW 5 серии, Mercedes E-класса и Mazda 6.
На этой платформе также выпускалась Audi A4. Очень обтекаемый кузов. Я сейчас на самом деле не помню коэффициент аэродинамического сопротивления, но он очень маленький. И теперь, детально рассмотрев экстерьер этого автомобиля, давайте перейдем к самой интересной части, к интерьеру. Здесь установлен хороший уплотнитель, двери плотно закрываются. Панели дверей также обтянуты тканью. Мягкий подлокотник, вещевой отсек, электрорегулируемые зеркала с подогревом, металлическая ручка. Центральный замок, электростеклоподъемники. Здесь установлены 4 подушки безопасности, включая боковые. Вещевой отсек для водителя, небольшая полка. Регулируемые подголовники, а также ремень безопасности, выраженная боковая поддержка, у сидений удобный профиль, износоустойчивый материал, регулировка по высоте механическая, спинка и продольные регулировки. Регулирование яркости подсветки приборов и регулирование угла наклона фар. И теперь давайте послушаем звучание двигателя.
Цифровые часы, настройки. Здесь на самом деле нет бортового компьютера. Если бы он здесь был, он бы находился вот здесь по центру. Он бы показывал средний расход, скорость, информацию круиз-контроля. В общем, всю необходимую техническую информацию для водителя. Управление светом, поворотниками, управление стеклоочистителями. Как я уже говорил, это самая простая комплектация. Двигатель 1.6 на ручке, задний обогрев стекла, температура. Здесь есть кондиционер, рециркуляция, регулировка потока воздуха, различные зоны, ноги, лицо и ноги, либо просто лицо и передний обдув. Все очень легко использовать на самом деле. Здесь установлена аудиосистема Sony, AUX, USB вход, 4 динамика, вещевой отсек, подстаканники. В рестайлинговой версии они будут вот здесь находиться. Пепельница и прикуриватель, либо можно использовать в качестве розетки, если вы не курите. Пятиступенчатая механика с небольшими ходами, четкие переключения и задняя. Вещевой отсек, открывание лючка бензобака, ручник. К сожалению, подлокотника здесь нет. Салонное зеркало заднего вида без автозатемнения. Солнцезащитные козырьки, держатель для карт, макияжные зеркала с подсветкой. Штурманский свет. Электролюк, шторка. Его можно открыть на проветривание. Качество отделочных материалов, качество сборки на очень-очень хорошем уровне. В основном здесь применяется мягкий пластик. Эталонная выверенная эргономика. И у меня он был с автоматической коробкой передач, пятиступенчатой, с типтроником. Двигатель 1.8 турбо, так как он американец, 170 лошадок, у европейцев 150 было. Но я думаю, существенную разницу в 20 лошадок ее и не почувствуешь. Единственное, наверное, что мне не очень нравилось, это небольшие зеркала. В целом очень комфортабельный автомобиль. Сейчас давайте заглушим двигатель. Возьмем ключи и переместимся на второй ряд сидений. Предварительно откроем лючок бензобака. Механические регулировки задних стекол. Второй ряд сидений, спинки складываются в одно движение. И у меня еще, кстати, они закрывались на замок. Удобная посадка на второй ряд сидений. Вешалка, подсветка. К сожалению, здесь нет поясничного подпора для водителя и для пассажира. Насколько я помню, он был вот с этой стороны. И большой центральный тоннель. Но я на самом деле не понимаю, почему здесь
Огромный такой центральный тоннель. Это же не заднеприводный автомобиль. У автомобиля передний привод. Пепельница небольшая. Выдвижной центральный подлокотник. Мягкий. И на самом деле багажник огромный. Откроем с ключа. Знак аварийной остановки. Подсветка. Аптечка. Здесь разместилось полноразмерное запасное колесо, инструменты. Также здесь установлен детский замок на тот случай, к примеру, чтобы дети не смогли открыть автомобиль изнутри. Блокировка. Очень много узлов и агрегатов у этого автомобиля от Audi, так как один концерн, Volkswagen. Рекомендации по давлению в шинах. Лючок бензобака.
такие же механические регулировки имеет и пассажирское сиденье, за исключением регулировки по высоте. Бардачок. Здесь он не очень просторный на самом деле. В моем случае, на моем Passat, он был еще и охлаждаемый. То есть, если, допустим, в летнее время вы положите туда напитки, они будут некоторое время оставаться охлажденными. Он обит тканью. И вот такая же проблема, как у меня. Сам фиксатор, сама ручка, она отломилась. Но здесь она есть, а у меня даже ее не было. В общем, я открывал. Таким образом, здесь вот такая защелка. И вот проблематично, конечно, было ее открывать, но открывал с горем пополам. В целом, добротный немецкий седан. Очень комфортный, просторный. Но при покупке нужно тщательно и досконально здесь все смотреть. По электрике все проверить, по движку, по ходовке, соответственно. И смотрите на автоматических трансмиссиях, соответственно, работу автомата. Но опять-таки цены на обслуживание, на сервис, они не очень-то демократичные у этого автомобиля. Но если кто-то присматривает именно покупку вот этого автомобиля, Volkswagen Passat B5, либо же рестайлинг B5, я думаю, если в хорошем состоянии вы этот аппарат заберете, он еще вам долго прослужит верой и правдой. Отличные немецкие седаны. Настоящее качество Volkswagen. Я считаю, что это один из тех автомобилей, у которого настоящее качество Volkswagen. Еще забыл сказать, если у вас будет автоматическая коробка передач и богатая комплектация, вот здесь будет находиться круиз-контроль, установки круиз-контроля. И в самых дорогих комплектациях это Passat W8, на котором 4-литровый движок, 275 лошадиных сил. Здесь будет и навигация, и электрорегулировки сидений, также память будет. И там 275 лошадок, это уже совсем другая история. На этом обзор Volkswagen Passat 1999 года выпуска завершен. Я надеюсь, вам понравилось. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, берегите себя, всем хорошего настроения и увидимся в следующий раз.